у нас может просто проскальзывать тормоз при нажатии. То есть мы тормоз нажимаем, а велик как ехал, так и едет. Может скрипеть. Это все попадание масла, непритертые колодки и прочая белиберда, которая происходит с тормозами. И что для этого надо? Чистая тряпка, антисиликон, либо спирт. Только должно быть без присадок, без всяких там отдушин. И чистая тряпка, чтобы максимально начисто. Протираем это все, протираем колодки, протираем ротор. Если колодки у вас чистые, можно просто вытирать ротор, оттормозиться пару раз, проехаться, еще раз ротор вытереть, оттормозиться, еще ротор вытереть. У ротора есть отверстие, куда грязь набивается, также набивается смазка, там жир может попадать какой-то. Их тоже хорошо надо повычищать. На зажатом тормозе вы можете крутить педали до того момента, пока с ротора не пойдет дым, но это надо долго, много. И если ротор топнул в масле, или колодки, допустим, машинка начала пропускать, и колодки в масле, их надо прокалить, прочистить и потом ехать. Но на это надо много времени. Или можно зацепиться за кого-то, и чтобы вас протащили на тормозах, и это все будет гораздо-гораздо быстрее.